И все обстановка, мы сегодня будем взять э космический простор и сами мисс кстати. Мы будем э э э играть в такую игру как э э Дракон как-то там дальше. Короче, мы тут будем летать на космических кораблях и выполнять всякие миссии. Ну, я уже одну миссию выполнил, додумался наконец-то ее выполнить. Ну, игра самая интересная, но мы будем ее проходить, так сказать. Теперь она уничтожить таких хоть четыре корабля. Принять миссию. Не люди активированы, не знаю, что это такое вообще. Я вообще в эту игру, если честно, первый раз играю. по-моему, какое-то маленькое обучение, а потом там я буду играть с реальными игроками, а там хрен узнают знает. Как зарегаться в эту игру достаточно легко. По-моему, вот это колено надо уничтожить, там фиг его знает. Как, надеюсь, меня хорошо слышно. Надеюсь, что да. Да почему это мимо? Возможно, что твой флешплеер ухудшит качество игры, однако. Исправить. это а мне так нормально. Нормальное качество. Э, куда ты, куда, куда ты угнал? Я не понял. Ч, мало хп так испугался? О, тут понимаю. Уничтожил А теперь надо это уничтожить. Катя, если что, вот это все боты. Да что ты летаешь? сране с хренов такой вот бесполетеного кино кто-то будет еще подписываться я уже делаю все что возможно никто не подписывается В надежде что хоть кто-то будет подписываться там хрен его знает эти кораблики достаточно легко уничтожать они потом уезжают если у них мало хп. Ты даже если не смотришь на хп, ты можешь обкать тогда, штука дает дают очень много даже денег. Да. Вот эти штучки тоже надо собирать. Да, это я уже читал, так что идите в попу Иди отсюда. Ты что ты не закрываешься? Вот так вот. О, о, еще один. Мне надо лететь от них немножко подальше чтобы урон уносился. Ну, вообще-то, есть даже такая 3D-версия игры. Но почему-то написала, что сейчас 3D-версия их не работает. Переходите вот в 2D. Я, если честно, был в шоке. Зачем мне переходить в 2D-версию, если в 3 d версии хотя бежишь а? а теперь же видео будет идти не больше 10 минут. Так не YouTube не разрешает. Пишет, что сильно большое видео, хотя но снимать снимают по 25 минут. Да, кстати, вот эти вот штучки лучше собирать. Так летаешь, собираешь и себе на заднее место ищешь приключения. Мировые, вот еще один. Последний наш отлетим от него подальше и атакуем а это так вот, тоже много хп ну а кого это волнует кроме нас же самих это <laughs> к <laughs> <laughs> мне немало денег так скажу если честно в этой игре не разбираюсь вообще ни капли сейчас чуть, -чуть скоро начнут бежать М -м да, я очень долго сейчас мучить. Так вот, какая будет награда, я вообще что-то можно покупать с кораблей. Я вообще в эту игру вот, только зашел, вот сразу выполнил одну миссию, обучающуюся управлять и все остальное. Да, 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 иди в попу. Вот это что это такое? В первый раз вижу. Вау. Мне экспи дали. Так, теперь надо быстренько отсюда валить, пока меня тут не привалили. Точнее, за мной начнут летать. То, в первой миссии вообще там за, мной, за мной такая вот это вот все было, типа тупо в красную за мной летела. Толпа. Разорённых людей. Ну а почему они злые, я уже без понятия. Безопасная зона. А в чем она безопасная, я без понятия. Ага, надо собрать таких вот 10 и продать таких 10. А я не знаю, куда она продается. Но у меня, по-моему, собрано достаточно много. ну ладно. Ну тут... Этот... О! Кто-то появился. Вах, кто-то появился. Круто. Так у него звонка большая. Самородки. Понятно, это еще моя миссия. Что в самородке? Вот. Тут их очень много. Ну, я так думаю, он прошел уже миссию, а я еще одного бранец летаю. Или он тоже много бранец, хрен его знает. Тебе реально такой крутой корабль. Так, кто-то фигню первый раз вижу. Но мне еще сказали собрать 10. И продать каким-то образом 10. А продавать я вообще без понятия как. Я надеюсь, что у меня хорошо слышно. Я тут пролетаю немножко соберу. Вот эту руду соберу. Я не знаю, что это вообще такое. Это ну, вот мой грустном ходу. Так же ж. Давайте вызывают все какие моей жизни. Это шоп. Oh, ну это моя прочность. Да, у меня, конечно, сняли жизни немало. Так, это мои деньги, а это опыт. Что это деньги? а кредиты да. А это у понятно. Без понятия, что это. Ну ладно. Катя, мне уже не туда, куда обычно надо. Не сюда. Ну да. Я так понимаю, сейчас начну продавать, а что я соврал. Ой, это похоже все игроки, которые тут играют. Да. Тут, конечно, офигеть много. Или это кланы? А, это кланы. Ладно. Эм, ну, тут достаточно много игроков, но... Мне вопрос, куда их продавать? Или я вообще не тут? Куда? А, может сюда? Наверное, да, вот сюда. Какой-то кристаллик эм... Продать. Продать. Все остальное я не собрал. О, магазин. Теперь мне код надо еще лететь. Там да, страна вас, если честно. А, за счет одной миссии. Блин, этот корабль можно уничтожить. Я не хочу убить реального игрока. А, надо теперь собрать эти 20 убить-то тут два корабля вот этих вот больших. Принять оружие пилота вс <laughs> ладно наше видео уже скоро будет подходить к концу уже как 8 минут оно идет но это видео будет разбито на много частей я надеюсь что оно вам понравится э. собирай Идиот. Ух, я тут... Ох, они расположились, конечно, в, вот таком вот были. Я думаю, вы поняли. Ух, тут расположение, конечно. Рандом на максимуме. И у этих тоже. Для меня сильно богатая фантазия. Хотя это было похоже на какую-то Уже 9.43. Надеюсь, я успею собрать хотя бы два. Да. Это огромное яйцо. Это опыт у меня дает. Уже 10 минут. Ну. 20, конечно, нельзя, но я думаю, что 13 можно будет. А там без понятия. Так я могу говорить, мод снимать, если надо. О, все, у меня новая звонка. Ухею. Да, здесь все-таки кто звонка или нет? Или кто звезда? Да, 20 21 но я еще пособираю. Больше бабла! Как всегда, больше бабла! Больше! значит что-то прикольно собирать. Иди в попу. Я эти все равно надо убить. Так, иди в попу, надо немножко отлететь. Да не на то, не на столько, вот туда. Ух, я ему урона наношу. Я его быстро убью. И вот эту фигню собираем. Он идет опыт и деньги. Все вместе. Вот эту соберем. И вот это соберем. Катеруда у меня не так уж и много. Так атакуем его. 120 ух ему урона наношу конечно немало у меня брони вообще ноль супер конечно офигеть блин ну все можем идти кстати что это такое вау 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 круто может, этих вот Ага. Ага. Ага, ничего не понял. Надо вот так сделать. Обготовить Мне одного хватит, я думаю. Ну, блин. Так понимаю, надо побольше их обготовить. обготовить, обготовить. А, к больше нельзя. Ну конечно же. Ну ладно, я думаю, куда-нибудь накоплю. Катя, это видео получилось уже длиннее всех видео, которых я снимал. Да. Кроме одного, оно вообще шло 20 минут. Сейчас я дополняю эту миссию и попрощаюсь с вами, Чоли. Вот сюда, вот как раз ровно долетел. Ну, да. Миссия выполнена, что ли? Э -э -э Полагаться на себя? Ладно, немножко попозже эту миссию выполню. Но эта миссия выполнена, по крайней мере. Так что все. Всем пока! И встретимся в следующей серии, которую я буду снимать прямо сейчас и выложу вместе с той.